Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, с вами как всегда ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что зашли на мой канал, смотрите мое видео, за ваши прекрасные реакции в виде лайков и комментариев, и также за вашу поддержку и за вашу помощь. Земной вам поклон! Сегодня предлагаю вам отсыпочку на такую тему. У кого вы не выходите из головы, кто постоянно думает о вас? Загадайте, пожалуйста, на себя. Давайте посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы, ибо для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, ну здесь прям, смотрите, огонь, пламя вышло. Горит, горит огонек в сердце и в душе. Здесь не один мужчина, здесь два мужчины. Один мужчина прям совсем далеко от вас находится. Либо общение прекратилось с этим человеком, либо прям, чисто географически очень далеко от вас этот человек. А второй человек где-то рядышком с вами находится, прям совсем рядышком. Давайте начнем с первого. Первый, кто постоянно думает о вас, он думает не просто так. Этот человек либо, может быть, фотографию вашу увидел, какой-то новый пост в соцсетях, либо кто-то этому человеку о вас рассказал. Это 100% какой-то ваш бывший. Причем бывший самый худший из ваших бывших, кто хуже всех с вами поступил, либо кто больше всего вас обидел. Здесь человек просто как-то мерзко себя повел, не по-мужски, очень некультурно, неприлично. И, в общем, не будем уточнять. Я думаю, что каждая девчонка знает своего самого плохого бывшего. Вот этот человек почему-то считал, что вы без него, не знаю, там собьетесь, таскаетесь, там по мужикам пойдете, там по рукам пойдете, что вы без него 100% дать пропадете. Это была его установка, это его вера. Он вообще считает, что он просто аки-солнышко, да? Как вообще женщины без него выживают. Если он женщину, например, оставляет, то все, однозначно, этой женщине только одна дорога, да, куда-нибудь там на кладбище, да, должна отползти, и все, и чтобы прям никто не видел и не знал про нее. А вот с вами все наоборот вышло. После расставания с этим человеком вы очень многого добились. И вы однозначно сейчас выглядите гораздо лучше, чем выглядели тогда. Даже если тогда вы были молоды, прям совсем молоды, юны, а сейчас вы уже чуть постарше, все равно выглядите просто шикарно. И вот он, посмотрев на ваше фото, либо выслушав чей-то такой, знаете, красочный рассказ о вас, просто начал сходить с ума. Он никак понять не может, а как так вышло? А как так вышло? Ну что, обманули меня, да? Почему она живет хорошо? Почему она не пропала? Почему она там этой женщиной с низкой социальной ответственностью не стала? Да? Как это так? Никак понять этого не может. Прям так ему плохо от мысли, что вы процветаете, что у вас все замечательно в жизни, что он прям на этой почве, наверное, либо запил, либо заболел. Чисто физически мог заболеть. Да? Не смог вынести этой информации. Да, бывают такие персонажи. И смотрите, тоже должна вас предупредить, у кого-то прям отыграется, что у мужчины такая мысль в голове рождается, что нет, надо все-таки поехать и посмотреть. Да, то есть своими глазами убедиться, что вы не пропали, что у вас все хорошо, что вы прям на высоте, да, на коне. Дело может дойти до того, что он правда приедет посмотреть на вас. Вот это вам будет, да, чудо чудесное, диво дивное. Вот, имейте это в виду. Не знаю, откуда у него такие установки, либо вообще, что за человек такой, что за сорт людей таких, да, которые считают, что они прям царьки, да, такие царьки в мире. Почему он так в вас не верил? Может быть, вы были молоды, наивны.
может быть, вы в какой-то степени, да, еще были неопытны. Может быть, поэтому у него такие мысли. Может, в принципе, какой-то самодур. Неважно, не суть. Суть, что он сейчас не спит, не ест, все о вас думает, все переживает, да как же так, да быть того не может. И почему же это все произошло? Рыскают в поисках информации о вас. Знаете, как желание убедиться, что это так, либо наоборот это не так. Кому-то из девочек этот бывший даже снится может. Снится. Он постоянно о вас думает, тем самым он лезет в ваше поле. А поскольку вы девушка чувствительная, да, эмпатичная, вы улавливаете его эти мысли. Если недавно вам приснился, либо сегодня приснился, либо приснится завтра бывший, вот это он и есть. Кто не может себе покоя найти от того, что вы живете, процветаете, в отличие от него. Да, по-моему, у него дело вообще не очень, если он так возбудился на вашу жизнь. Так, это первый мужчина. Второй мужчина. Второй мужчина прям рядышком с вами находится. Если вы с кем-то в отношениях общаетесь, встречаетесь, либо живете вместе, да, может, в паре, вот это он думает о вас постоянно. Ему хочется быть для вас героем, ему хочется быть для вас значимым, ему хочется быть вашим рыцарем, ему хочется, чтобы вы ему доверяли, чтобы вы его любили. Ему хочется заботиться о вас, окружить вас любовью, разгрузить ваши прекрасные плечики, да, от тяжелой работы, либо от какого-то жизненного бремени. Хочется, да, хочется быть лучшим для вас. Может быть, не всегда у него это получается, но такие мысли, такие желания есть. Ему все время хочется вас удивить, чем-то порадовать. Но опять же, не всегда получается, но желания, да, они есть. Девушки, женщины, кто ни с кем не встречается, вас тоже касается это предсказание. Здесь мужчина, скорее всего, с вами вместе работает, либо где-то в транспорте вы пересекаетесь, может быть, где-то в магазине пересекаетесь, может быть, по соседству живете. Нравитесь вы ему очень сильно, и его тянет к вам, тянет. Он никак понять не может, почему так сильно тянет. Вот он смотрит на вас, что-то родное видит в вас, сам себе объяснить не может, что это такое. Мысли, желания, которые у него возникают, когда он вас видит, опять же, это помогать, защищать, оберегать, не знаю, как маленькую девочку взять на руки, вот так вот закрыть от этого страшного мира, от всяких неприятностей и бед. Хочется для вас быть крутым, хочется быть вашим защитником. На самом деле очень хорошие мысли, очень хороший позыв идет у этого человека на вас. Правильный. Да? Из таких мужчин с таким вот правильным настроем получаются замечательные мужья. А если вы еще не знакомы с этим человеком, то поверьте, он будет делать попытки для того, чтобы с вами познакомиться. Если вы уже в паре с этим человеком, здесь нужна подсказка, чем он может вам помочь. Вы можете как прямо говорить, что вам конкретно нужно, так и делать намеки. Но намеки должны быть абсолютно прозрачными. Не так, что типа, мол, догадайся сам. Я тебе пару слов скажу, а ты типа догадайся сам. Нет, нужно прозрачно намекать, прозрачно. Вот так, что прям самый глупый человек понял, что вы конкретно хотите. Этот готов для вас вот и душу, и сердце. И, скорее всего, уже даже для вас открыл. Либо, когда предоставится случай, возможность, да, вы познакомитесь, и он для вас откроет. Любит вас больше, чем вы, например, любите, либо полюбите его. Здесь мужчина такой прям выбрал вас и хочется быть только с вами. Никакая другая женщина ему не нужна. Не нужна. Помимо этих двух мужчин еще показывает образ женщины. Женщина думает о вас очень часто, но у нее мысли такие, знаете, разношерстные. С одной стороны, она вами восхищается, вы ей нравитесь, она очень многое от вас берет, как вы для нее как икона, да, икона. Вы ей нравитесь, симпатичный, равняется, берет пример. Но с другой стороны, она же вас и ненавидит. Ненавидит за то, что вы есть, ненавидит за то, что она никогда вами не станет. Понимаете, тут еще и зависть появляется.
Это может быть подруга, это может быть коллега, и даже кто-то из родственников может быть. Как знаете, и гладит, и кусает такой человек. Такие люди, они очень опасны на самом деле. Вот этот раздрай внутренний, он до хорошего не доведет. Не доведет. Либо она куда-нибудь забежит, отдалится от вас, либо она вас будет ненавидеть. Либо так, либо так. А хорошего я не вижу, чтобы вот прям она поумнела, сказала, да что это я тут завидую, зачем? Да, лучше пример буду брать, буду стараться быть лучше. Нет, такого я не вижу, к сожалению. Скорее худший вариант отыграется. С этой женщиной вы можете как и общаться, так и минимально общаться. Но тем не менее, вы от этой женщины дурного почему-то не чувствуете. Не чувствуете. До поры до времени, может быть, не будете чувствовать. А когда почувствуете, возможно, уже будет поздно. Но уже будет поздно. Так, еще один важный момент, который вы должны знать лично для себя. Скоро вы какое-то письмо получите. Здесь вот, смотрите, птица прям летит к вам, в вашу сторону, в ваш дом летит птица. Важное письмо. Письмо, на которое нужно будет срочно среагировать. Не откладывать, не закладывать, не перекладывать, а просто срочно среагировать. Это очень важно для вас и для вашего будущего. И еще здесь показывают гнездо, которое начинает обустраиваться. Кто-то в прямом смысле слова выходит на эту финишную прямую, где главный приз — это семья, это счастье, это свой собственный дом. А кто-то, да, возможно, вот-вот и забеременеет. Также по гнезду очень часто проходит новое жилье для вас, для ваших близких и, возможно, даже как переезд. Да, переезд на новое место. Так что гнездо у вас уже формируется, уже оно закладывается, уже вот какие-то обновления в этом гнезде происходят. Это то, что вас ждет. Девушки, женщины, кто зашел на эту отсыпку? Здесь такие знаки идут, что вы в этом году по-любому именно в любви, в личной жизни очень счастливы станете. Кто-то раньше, кто-то позже, но именно в этом году. В этом году вам суждено испытать вот прям такую любовь, которая застилает глаза, которая заставляет сердце биться просто как сумасшедшее. Такие чувства идут: страсть, любовь, безумные желания, безумные действия. Вот это идет в вашу жизнь именно в этом году. Прям испытать взаимное чувство, очень яркое, очень такое дикое, необузданное. И у кого-то даже отыграется, что, возможно, впервые в жизни, да, вы испытаете такие острые чувства именно любовного характера. Ну что ж, всем приготовиться, да, счастье близко, любовь рядом. Мои хорошие, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.